серийное производство поступает сверхкомпактная пьезосирена Pandora PS333. В сравнении с легендарной 330-й это изделие кажется совсем уж бэби-девайсом, но это только на первый взгляд. В этой малышке заложен большой потенциал, и в первую очередь это, конечно же, ее размер и вес при похожих характеристиках. Разместить ее можно практически в любом месте автомобиля и мототехники. Невысокий ток потребления позволяет использовать PS333, включив параллельно с 330-й без ощутимой энергопотери. Конечно, звуковое давление новинки немного ниже старшей модели за счет меньшей в диаметре пьезомембраны, но вполне достаточно для интеллигентного извещения о тревожном событии. Разницу в 10 дБ на слух различить сложно, и громкости все равно достаточно, чтобы оглушить злоумышленника, например, в салоне автомобиля. Наши традиционные тесты пьезосирена прошла на отлично. Как мы ни старались ее утопить, работать она не прекращала ни на секунду даже под водой. Это не значит, что ее можно ставить на подводную лодку, но влага и пылезащита весьма пригодится для работы в сложных условиях, например, на водном транспорте и мотоциклах. Материал корпуса стал еще крепче и надежнее. Двухтонный внедорожник с зимней резиной так и не смог причинить никакого вреда, за исключением пары небольших царапин. Новая пьезосирена Pandora PS333. Компактное и универсальное решение для сохранности вашего движимого имущества с безопасным уровнем звукового давления и высочайшими показателями эксплуатационной надежности.